такой. Где мох, Русь? Мох где? Покажи мох. Да, вот здесь вот мох. Подожди. Да. Русь, вода холодная, Русь? Смотри, чтоб куртку не намочила. Не надо, вытаскивай его, все. Обнимай ручками. А ну еще обними. Пообнимай, если не хотят. Пообнимай. Смотри. Он хочет посмотреть, чтобы ему фотографировал. Мама, вон, видишь? Вставай, колбаса деловая, вставай. Я. Давай, спускайся. Русь, пошли дальше гулять? Мы гуляем по лесу, пошли погуляем. Бери палочку, палочку, где твоя палочка? Вон, висит ее ладонь. Не обнимай его так, да? Нюхай его. Не надо его рвать, не надо, пусть оно растет. Здорово пахнет. Пахнет цветочек? Цветы рвать нельзя. Вот он, ты нашел. А ну еще найди меня.
Водичка, вон, видишь? Водичка. Поплыл кораблик. Давай, давай, бежим, бежим, бежим. А! Побежали. Там обрыв, смотри, аккуратно. Да. Русь, пойди, давай ручки погреем. Не бойся. Русь. Сделай пока-пока.